Приобрели на Озоне робот-пылесос фирмы Скарлетт за 3 999. Пришел за день. То есть вчера купили, сегодня уже пришел. Уже получили. Это что там? Это какие-то щетки. Зарядные. Типа щеточка, типа моющего. Говорят, что типа намочил и на первое время типа моет. И продолжим видео, как уже будет пылесосить. Проработал где-то час 20. Посмотрим, что у нас насобирал. Ух ты, полный контейнер. Ну, знаете, неплохо. Вообще. Знаете, сбоку показываю. Да, видно. Все, отлично, рекомендую, мне понравился.